раз. Oh, it's good to see you again. Очень рад видеть каждого из вас снова. How many have never met me before? Кто из вас виделся уже со мной ранее? Поднимите руки. Wow, okay. Хорошо. I have to give an introduction. Я сейчас введение такое введу. I was born in the Netherlands. Я был рожден в Нидерландах. Yeah. And my parents, when I was a baby, immigrated to Canada. И когда я был ребенком, мои родители эмигрировали в Канаду. And then later to the U.S. А немного позже в Соединенные Штаты. And when I came to the Lord called me to go back to the Netherlands. И когда я встретился с Господом, Господь призвал меня обратно в Нидерланды. So I helped start some ministries in the city of Amsterdam. И я помогал начинать служение в городе Амстердам. We started a ministry in the red light district. И мы служили на улице красных фонарей. And we also had a Christian community. У нас также была христианская община. At that time, it was the days of the hippies. И тогда это были времена хиппи. So there were a lot of people who were seeking. И было много людей ищущих, looking for answers. Ищущих ответы. And we had a community where people could come and live with Christians or believers. И в этой общине, где мы жили, люди могли прийти и жить среди верующих. And find out if Yeshua was real. И могли узнать, реален ли Иешуа. And so the community had about 50 people. И в этом сообществе жило 50 человек. And we lived on two boats. Boats? Yeah. И они жили на двух лодках. And they were right behind the central train station. И они были недалеко от центрального ЖД вокзала. На канале, canals, на yeah. канале среди, yeah. недалеко от ЖД вокзала. And that was the beginning of my time of learning about ministry. И это было начало того времени, как я познавал, что такое быть в служении. It was a special time. Это было очень особенное время. Because Holy Spirit was moving. Потому что Дух Святой двигался. And God was drawing near. И Бог приближался ближе. I want to talk to you today about God drawing near to us. И я хочу сегодня говорить о том, что Господь приближается ближе к нам. You know that the word sacrifice in Hebrew means to come near to God. И слово жертвоприношение означает прийти ближе к Господу. The Bible talks about those who ascend to the high hill of the Lord, the high place of the Lord. И Писание говорит о том, что на высотах обитает Господь. So let's pray. Итак, давайте помолимся. Father, thank you for the opportunity to be here in the Ukraine once again. Отец Господь, спасибо тебе за возможность быть на Украине еще раз. I thank you for these people. Я благодарю тебя за этих людей. I thank you for everyone that's here today. Я благодарю за каждого, кто здесь сегодня. Lord, you want to draw close to them. Господь, ты хочешь приблизиться ближе к ним. You want to come close to them, near to them. Ты хочешь стать ближе и стать рядом с ними. Not be far away. Недалеко. But draw near to their lives. Но приблизиться. And I ask, Lord, that you would open our hearts this morning. И я прошу, Господь, открой наши сердца сегодня утром. That we would receive from you. Чтобы мы принимали от тебя. And that you would draw near to us. И чтобы ты приблизился к нам. Amen. Аминь. All right. Good. А так, хорошо. So I want to share a few different things with you today. Is that okay? Мы будем делать разные вещи сегодня, хорошо? Is that right? Согласны? I had another impression. У меня также было еще одно впечатление. A thought, you know. Мысль. And this was about 2 months ago. И это было порядка 2 месяцев назад. And I felt like when I came here, I should say this to you. И я ощутил, что когда я приеду сюда, я должен поделиться этим с вами. It was very interesting because I heard Valentine say the words yesterday. И это было очень интересно, потому что я услышал, как вчера Валентин сказал одно слово. And he то said, же самое. He said, "Sometimes things change fast." Иногда вещи меняются очень быстро. Quickly. Очень быстро. See, sometimes things go real slow. Иногда все происходит достаточно медленно. But then sometimes things happen very quickly. Но иногда что-то случается очень быстро. I remember years ago when my wife and I got married. Я помню, как годы назад мы поженились с женой. We've been married 36 years.
А мы уже мы уже 36 лет женаты. And when we got married, we went to Athens, Greece for our honeymoon. Когда мы поженились, на медовый месяц мы поехали в Афины. And we were sitting in an old part of the city called the Plaka. И мы сидели в старой части города, которая называется Плака. We'd come from Amsterdam, which was cold and rainy. Мы приехали из Амстердама, где прохладно было и дождливо. And we were in Athens, and it was warm and it was sunny. И мы сидели в Афинах, было солнечно и тепло. And I still remember all those years ago, I was 24 years old. И я все эти годы спустя помню себя 24-летним. And I was drinking a cup of coffee. И я сидел и пил чашечку кофе. And I was feeling so good. И я чувствовал себя так замечательно. The sun was warm on my face. Солнышко теплом согревало мое лицо. I just got married. Я только поженился. And life was beautiful. И жизнь была прекрасна. And then suddenly a locust attacked me. И внезапно большой кузнечик прыгнул на меня. I was drinking my coffee. Я пил свой кофе. And something went boom on my face. И что-то прыгнуло прямо мне на лицо. And I thought, what's that? И я подумал, что это такое? And I reached up and I hit it. И я ударил и смахнул его. And it was a locust about this big. И это был огромный такой большой кузнечик. And he put his claws into my face. И он свои щупальца к моему лицу. And so when I knocked him off, и когда я попытался смахнуть его, my face began to bleed. У меня даже кровь потекла по лицу. And one second I was sitting in this beautiful spot, warm, sunny, drinking coffee. Секунду назад я сидел, наслаждался своим кофе под теплым солнышком. And a second later my face was bleeding and I looked like an idiot in the street. Секунду спустя у меня кровь текла по лицу, я выглядел как идиот. You know, people walking by and everybody sitting at the cafe and here's this man, his face is all bleeding. И сидят люди, отдыхают в кафе, а тут сидит какой-то парень и кровью истекает. Something changed very quickly. Что-то изменилось очень быстро. See, sometimes things can happen very fast. И вещи могут случаться достаточно быстро в нашей жизни происходить. И вот что я хочу сказать вам. The Lord wants to make some changes. Бог хочет сделать кое-какие изменения. And some things can happen very quickly. И некоторые вещи будут происходить очень быстро. If you'll let him. Если вы позволите ему. See, many times we have to do small things. Очень часто мы должны делать маленькие вещи. And they bring big changes. И они принесут большие изменения. How many have ever been stuck in a relationship? Кто из вас когда-то застревал во взаимоотношениях? I mean, when you're not communicating well. Вы не можете нормально взаимодействовать. You know? Anybody ever been that place? Кто-нибудь сталкивался с таким? And you're sure that the other person is the problem. И вы уверены, что проблема именно в другом человеке. Things, и если бы они в себе поменяли кое-какие вещи, жизнь была бы прекрасна. Я должен снять, это не работает. Я хотел очень одеть Normally ее. Normally I don't wear it. I need a little pin for my hair. You know the thing where the girls use. Но я должен эту клипсочку, заколочку одеть, как девочка. Think about it. Подумайте об этом. How many you want change? Как много из вас хочет изменений? How many would like some things to change quickly? Как много из вас хочет, чтобы все быстренько поменялось? See, What happens is we see things a certain way. Но что происходит? Мы видим вещи определенным образом. Often in a relationship we see the other person as the problem. И очень часто в вопросе взаимоотношений мы видим проблему именно в другом человеке. But the reality is you are the problem. Но реальность в том, что вы можете быть этой проблемой. You think the other person is the problem. Вы думаете, что другой человек это проблема. And the reality is you are the problem. А в реальности вы являетесь проблемой. In other words, all of us have faults. Другими словами, каждый из нас имеет ошибки. See, no one is ever 100% right. Никто не может быть на 100% правым. And what happens is God wants to come and give you light.
И что происходит? Бог хочет прийти и принести свой свет. So you can see something in a new way. Чтобы вы увидели кое-что новым образом. And when you see it in a new way, и когда вы увидите это с новой стороны, the answer is really simple. Ответ может быть очень простым. We think it's big and complicated. Мы думаем, что это что-то большое и сложное. But God doesn't see it that way. Но Бог не видит это таким образом. It's actually very simple. Обычно это очень легко и просто. When you take the right steps, и когда вы делаете правильный шаг, you have big changes. К вам приходят большие перемены. See, not just in relationships, и это касается не только взаимоотношений, but other problems. Но также других проблем. See, the problem with problems, проблемы — это проблемы, связаны с проблемами. Is how you see the problem. Это то, как вы видите if эти you проблемы. See it like a wall that you can't climb over, если вы видите это как стену, вы не an можете obstacle, которую невозможно преодолеть. If you see it this way, then it's winning. И если вы видите это так, то так оно и происходит в вашей жизни. So whenever we have a wall or an obstacle, когда мы имеем эту стену или такое препятствие, you have to ask the Lord to let you see it the way He sees it. Мы должны просить Бога, когда сталкиваемся с таким, как Он на это смотрит. See, you have to believe. Вам необходимо верить. That God is practical. Что Бог он практичный. And we want God to move all the walls. Мы хотим, чтобы Бог снес все стены. But God is the one who put the wall there. Но Бог тот, кто ставит эти стены. What He wants to change is something in the way you think. Иногда он хочет, чтобы поменялось то, как вы смотрите на вещи. We just want him to remove all the problems. А мы просто хотим, чтобы он убрал, удалил все проблемы. But he brought the problems. Но он иногда приносит проблемы эти. You understand what I'm saying? Понимаете, о чем я говорю? What he wants to do is change something in you. И то, что он делает, он хочет изменить кое-что в вас. And then when you change the way you think, и когда вы меняете образ своего мышления, little things, маленькую вещь, then big things happen quickly. Большие вещи начинают быстро происходить и изменяться. Do you hear what I'm saying to you today? Услышали, что я вам говорю сегодня? I really felt this word for you. Я очень почувствовал, что это слово для вас. I really believe there are many people here today. Я верю, что здесь много людей сегодня. That God brought me here today. К которым Бог хочет приблизиться сегодня. And you here today. И вы здесь сегодня. To say something very simple. Сказать что-то очень простое. It's so simple it can go right past you. Это так просто, что может очень быстро пройти мимо. And you miss it. И вы можете пропустить это. That was the problem when Yeshua was teaching. Это была проблема в то время, когда Иешуа учил. He said, "You have to be like children to understand what I'm saying to you." Иешуа говорил: "Вы должны быть как дети, чтобы вы поняли то, что я вам говорю." See, it's not so complex. И это не так все сложно. My wife and I were counseling a pastor and his wife last week. Мы с супругой консультировали семейную пару пастырей на прошлой неделе. He's 58 years old. Ему 58 лет. His wife is around the same age. Его жене приблизительно столько же. I'm 59. Мне 59. And so I began to tell them after listening to them what the problem was. И после того, как я выслушал, в чем была их проблема, я начал говорить им. And the wife was very happy. И супруга этого пастыря была очень счастлива. Because the wife was the reason we were together talking. Потому что жена была причиной, почему мы собрались и разговаривали. She was so angry at her husband that she left for a week and went to a hotel. Она была так рассержена на своего супруга, что оставила его и жила уже неделю в гостинице. Because she wanted to have peace. Для того, чтобы прийти в спокойствие. Not the best solution. Не самое лучшее решение. If you run from the problem, it doesn't change anything. Если вы убегаете от проблемы, это не меняет. So then she came back home and she wouldn't talk to her husband. И когда она вернулась домой, она просто не разговаривала с мужем. So for 3 days she's not talked to him. Три дня она с ним не говорила.
Any of you men ever had this experience? Мужчины и вообще кто-то сталкивался с таким? You know what I'm talking about, right? Понимаете, о чем я говорю? Украинские женщины. You feel very uncomfortable, huh? Чувствуете себя некомфортно, да? And so they came to talk to my wife and I. И они пришли с супругой эти пастыря поразговаривать со мной и с моей женой. И она очень нервничала. Because she thought that I was going to correct her. Она думала, что я сейчас начну исправлять ее. But do you know, as I listened to them, I saw very clearly what they needed to do. Но когда я слушал их, когда они рассказывали о себе, я очень четко увидел, что им надо сделать. The answer was really simple. И ответ был очень простым. But the husband could not see it. Но муж, к сожалению, не видел этого. The wife saw it. Жена видела. But the husband could not see it. А муж не видел. All he could see was the good things he was doing with his life. Все, что он видел, это свои хорошие поступки, которые он делал в жизни. And he's a good man. И он был действительно хорошим человеком. He really loves people. Он действительно любил людей. But at home he had no time for making his wife safe. Но дом, находясь дома, он не делал ничего, чтобы его жена почувствовала себя безопасно. Всегда были люди в доме. Каждый день было много подростков в доме. И она работала целый день, возвращалась домой. And she would have to move things so she could find a place to sit down because the boys made such a mess. И ей приходилось наводить порядок, чтобы найти место, чтобы присесть, потому что все подростки наводили беспорядок в течение дня дома. But the husband saw it differently. А муж смотрел на это все совсем по-другому. You know what he was thinking? Знаете, что он думал? This is my ministry. Это мое служение. And these boys are coming to church. И эти ребята, они же в церковь приходят. Because I'm nice to them and they come to my house. И потому что я добр к ним, и они приходят ко мне в дом. So he was sure that his wife was the problem. И он был уверен, что проблема в его супруге. He was convinced. He knew. He was convinced. Он был уверен, он знал, убежден просто. So I had to tell him what I was seeing. И мне пришлось сказать ему то, что я увидел. Because I could see there were many things his wife was doing wrong. И я увидел, что его супруга делала многие вещи неправильно. But what I said to them was, I have nothing to say to you, to the wife. Но то, что я сказал им, оно не касалось супруги. Just to the husband. Я сказал мужу. And I told him, I said, if you fix this, я сказал ему, если ты изменишь вот это, if you make these small steps, если ты сделаешь вот эти маленькие шаги, it will make a big change. Это принесет огромные изменения. If you listen, write this down. Просто запиши это. If you make the small steps, если ты сделаешь маленькие шаги, it will make a big change. Это принесет большие изменения. I'm saying that to you today. И я говорю это вам сегодня. If you take the small steps, если вы сделаете маленькие шаги, it will make a big change. Это принесет большие изменения. Because see, many of the problems you have, потому что большинство проблем, которые вы имеете, and much of the pressure you feel in your life, и то основное давление, которое вы ощущаете в своей жизни, will go away. Просто уйдет. If you make the little changes, если вы сделаете маленькие изменения, you want to get the root of the problem. Если вы коснетесь корня проблемы, and when you fix the root, если вы измените корень, all the other problems you're creating go away. Все проблемы, которые наросли и были созданы, они просто уйдут. So how do you do that? Как сделать это? You need to listen. Вам надо слушать. You know our problem is? Проблема, знаете, в чем? Amos was called a prophet Israel, and you know what his message was? Амос был пророком Израиля, и знаете, какое послание его было? Listen. Слушайте. Listen. Услышьте. Listen. Услышьте. Listen. Услышьте. The Bible says, "Be slow to speak." И Библия нам говорит: будь медлен на говорение. But be quick
to listen. Но будь скор на слышание. You know what your problem is? Знаете, в чем ваша проблема? You know what my problem is? Знаете, в чем моя проблема? I'm quick to speak. Я очень быстр, чтобы говорить. See, I was talking to this pastor and his wife. И я говорил этому пастору и его жене. You can come over this way too. And as soon as I started to explain the problem, и как только я начал объяснять им проблему, he began to он начал speak, отвечать. Talk. Он начал говорить. Right? And he started telling me about он начал объяснять мне, how he saw things. Как он видит все обстоятельства. He said, well, it's not really that simple. И что с его женой не все так просто. It's much more complicated than you understand. Все гораздо тяжелее и сложнее, чем ты себе увидел. So now I'm not so gentle anymore. И больше я не вел себя очень корректно. I looked at the pastor. Я посмотрел на пастора. And I said, "You are the problem, and you're a terrible husband." Я сказал, ты проблема и ты ужасный муж. He's my age. Он моего возраста. But if he did not make a change, но если он не сделает изменений, his marriage was going to fail. Его брак может разрушиться. His ministry was going to fail. Его служение может разрушиться. And then all the people he ministered to were going to struggle. И все люди, которым он все это время служил, будут страдать. Do you understand what I'm saying? Понимаете, о чем я говорю? It was not a time to be, I'm so sorry you have a problem. You're such a good guy. And tell him about all his great things. Это не было время, знаете, так ласково с ним говорить и говорить, ну ты хороший парень, ну да, ты пройдешь это время, в тебе столько хорошего. Now this is a good man, not a bad man. Он не был плохим, он был хорошим человеком. This is a good man, not a bad man. This is a good pastor. Хороший человек, хороший пастырь. He has a good ministry. Хороший служитель. But he was not listening. Но он не слушал. What's your problem? В чем ваша проблема? Have you taken time to listen? Берете ли вы время, чтобы выслушать? In other words, другими словами, God sees things differently than you do. Бог видит вещи по-другому, чем вы видите их. Он видит ваши проблемы совсем по-другому, чем вы на них смотрите. И если вы будете пытаться изменить свои проблемы тем же самым путем и образом, у вас будет тот же самый результат. You know what madness is? Знаете ли, что такое сумасшествие? Бешенство. When you keep doing the same thing over and over and expect a different result. Когда вы делаете одно и то же, повторяете это делать, но ожидаете других результатов. So I told him. И я сказал ему. You're the problem. Ты проблема. And I told him why. И я сказал. И я объяснил, почему. So now when he's talking, he only looks at my wife. И теперь, когда он говорил, он смотрел только в сторону моей жены. He's hoping for mercy. Он ожидал милости от нее. Because, see, he expected me to talk about the problems of his wife. Потому что он ожидал, что я как мужчина буду говорить о проблеме в его жене находящейся. She was so angry, she left home for a week. Она была такой злой, раздраженной и оставила дом на целую неделю. She's not talked to me for three days. Она не разговаривала со мной целых три дня. And I want to talk to her. Я не хочу разговаривать с ней. You need to fix my wife. Поменяй мою жену. But you know what the real answer was? Но знаете, какой настоящий ответ был? He needed to make his home a safe place for his wife. Он должен был сделать дом местом безопасным для своей супруги. So when she came home, she could be refreshed. Чтобы она, когда возвращалась домой, могла быть восстановлена и обновлена. And then once his wife was refreshed, и когда его жена будет обновлена, восстановлена, many of their problems would go away. Множество проблем бы просто ушло. Once she was getting good sleep, many of their problems would go away. Если она просто хорошо выспится, большинство проблем уйдет. And then once you fix that, и если ты поменяешь это, now we can look at what problems are still left.
тогда мы можем посмотреть, какие же проблемы останутся. You understand what I'm saying to you? Понимаете, о чем я говорю вам? When you fix the little things, когда вы меняете маленькие вещи, many of the problems just go away. Большинство проблем просто уйдет. Then you can look at what's left. И тогда вы можете смотреть, что осталось. Do you understand what I'm saying? Понимаете, что я говорю? See, men are to be the leaders of the home. Мужчина, он лидер в доме. So, as men, we think, oh, good, then that means I get to make the decisions and tell my wife what to do. И мужчины думают таким образом: о, тогда я принимаю решение и говорю жене, что делать. I'm the man of the house. Я священник в доме. And you know what the women say? Знаете, что женщины говорят? Heck no, you're not. Ха, нет. Maybe on the outside. Может быть так, снаружи. But on the inside, think something different. Но внутри они ощущают что-то другое. See, what is it to be the man of the house? Что означает быть мужем в доме, священником в доме? It means God wants to fix you first. Это значит, что Бог хочет починить вас первым, изменить вас первым. And then when you do what's right, и когда вы начнете делать то, что правильно, you'll be surprised how cooperative your wife is and how much she likes now to work with you and help you. И тогда вы удивитесь, как готова сотрудничать ваша жена и как она быстро будет меняться и готова к этим изменениям будет. If you want to see change, если вы хотите увидеть изменения, you have to look at things a different way. Вы должны смотреть на вещи другим образом. I had some other situations in the last few weeks. И были другие ситуации последние несколько недель. Not relationships. Не касается взаимоотношений. But just decision making. Ну просто касается принятия решений. And I saw things a certain way. И я видел вещи определенным образом. And then God gave me a different way of seeing. А потом Бог дал мне другое видение, понимание этих вещей. I never thought of that before. Я никогда не размышлял об этом таким образом. I won't take the time to explain the whole situation, just bore you. Я не хочу объяснять все ситуации, просто чтобы вы заскучали. It's interesting to me, but it would be boring to you. Это очень интересно было для меня, но может быть скучным для вас. But here's the point. Но вот в чем идея, суть. God had a different way of seeing the solution. Бог имеет другое видение и понимание обстоятельств. And then when I saw things differently, и когда я начал смотреть на вещи по-другому, I thought, how simple. Я осознал, как все просто. I never looked at it that way. И я никогда так не думал. You understand what I'm saying to you today? Слышите, о чем я говорю? Понимаете, о чем я говорю вам? God wants to draw near to you. Господь хочет приблизиться к вам. Do you know why some of us feel that we can't get help from God? Иногда мы чувствуем, что не можем получить помощь от Господа. Because you believe you're a leper. Потому что вы думаете, что вы прокаженный. You remember lepers in the Bible? Помните прокаженных из Писания? See, leprosy. Проказа. Is a symbol of sin. Это символ греха. And when someone in Israel became a leper, когда кто-то в Израиле заболевал проказой, they became an outcast. They had to leave. Их выселяли, они должны были покинуть город. See, what does sin do to us? Что делает грех с нашими жизнями? Sin makes you feel alone. Грех заставляет чувствовать вас одинокими. Sin separates you from others and from God. Грех отделяет вас от других людей и от Господа. See, why is sin so bad? Почему грех такой плохой? It's because of what it does to you. Это потому что то, что он делает с and вами. How it affects how you think. И как это влияет на образ вашего мышления. All of us sin, all of us fail. Все из нас, мы все грешим и все ошибаемся, падаем. But when we sin and when we fail, if we don't draw toward God, we'll go away from God. Но если, когда мы согрешили, мы не приближаемся к Господу, мы отдаляемся. We'll be like the lepers. И мы становимся похожими на прокаженных. And when they had leprosy, they had to live away from the community. И когда у вас проказа, вы должны покинуть общество.
And they could only live with other lepers. И вы имеете право жить только с другими прокаженными. Whenever a leper was walking down the road, they had to shout out, "I'm unclean! I'm unclean!" И когда прокаженный шел по улице, он должен был постоянно кричать: "Я нечист! Я нечист!" So people knew, stay away. Чтобы люди знали, осторожно, надо обходить. So you won't get the disease. Чтобы вы не заразились. When they visited family, they had to stay 6 feet away. Когда они посещали родственников, они должны были находиться на расстоянии 6 feet, это 2 meters. 2-3 метра на расстоянии от родственников. And when the wind was blowing, they had to stay about 50 meters away from people. А когда ветер дул, они должны были вообще находиться примерно на 15 метрах расстояния от других людей. Could you imagine a life like that? Можете представить жизнь такую? How alone you would feel. Как одиноко вы бы себя чувствовали? Many years ago I was in Bogota, Colombia. Много лет назад я был в Колумбии, Боготе. In South America. В Южной Америке. And many street children there. И там было много уличных детей беспризорников. And I remember one night that Colombia was playing in one of the South America games in football. И в то время в Колумбии был матч по футболу. And it was a championship game. И там был чемпионат. And all the nation was watching the game. И вся нация просто смотрела футбол. And I was walking down the street. И я гулял по улице. And I saw three little boys. Я увидел трое маленьких мальчиков. They were looking in the window of a bar. И они заглядывали в окна бара. Watching all the people laughing and celebrating and watching the game. Наблюдая, как люди внутри радовались, смеялись и болели за игру. Inside it was warm and cheery and friendships. И внутри была дружественная обстановка, тепло, приятно. And here's these three little boys with no family. А эти три беспризорника на улице без семей. Maybe between 6 and 10 years old. Примерно им было между 6 и 10 годами. They live on the streets. Они жили на улице. And I looked at their faces. И я посмотрел в их лица. And I saw the most lonely looking faces. И у них были очень одинокие выражения лица. And I thought, what would it be like to live on the street that young? И я думал, вот что значит жить, выглядеть так, как жить на улице, вот выглядеть. To be that alone. Быть таким одиноким. That's how the leper felt. Это ощущение, как будто проказа у вас. What does sin do to you? Что делает грех с нашими жизнями? Sin leaves you separated from God. Грех отделяет вас от Господа. It breaks your relationships with other people. Он разрушает ваши взаимоотношения с другими людьми. And the longer you stay in sin, and the more you are in sin, the more it destroys those relationships. И чем больше вы грешите, чем больше вы пребываете в грехе, тем больше разрушения он приносит. That's why God hates sin. Поэтому Господь ненавидит грех. Because sin kills you. Потому что грех убивает вас. In the end, it'll leave you broken and lonely. В конце концов, он оставляет вас сломанным и одиноким. With no friends. Без друзей. Standing on the outside. Вы снаружи, вы не в обществе. Walking down the road saying, "Unclean, unclean." Вы идете по дороге и кричите: "Я нечист, я нечист." Unlovable, unlovable. Меня не любят, меня не любят. Worthless, worthless. Недостоин, недостоин. Without hope. Безнадежность, безнадежность. Никому не нужен. That's what sin does. Это то, что делает грех. And there were 10 lepers that came to Jesus, to Yeshua. И помните 10 прокаженных, которые пришли к Иисусу, к Иешуа. And Yeshua cleansed them. И Иешуа очистил их. Another time a leper came and said, "I know if you are willing, you can make me clean." И другой прокаженный пришел и сказал: "Я знаю, что если есть воля твоя, ты можешь меня очистить." And Yeshua looked at the man and said, "I'm willing." He had compassion. И Иешуа ответил ему с состраданием: "Да, я желаю, я хочу." And he cleansed him. И он очистил его. What am I saying? Что я вам говорю?
The reason we don't go to God with confidence is because of sin. Причина, почему мы не идем к Господу, причина в наших грехах. Because inside we feel guilty. Потому что внутри мы ощущаем себя виноватыми. Unclean. Нечистыми. Unworthy. Недостойными. Unlovable. Которых не любят. Without value. Бесценными. Без ценности. Обесцененными. And so I want to end today with some more thoughts. Just stay with me for about 5 minutes. Я хочу, чтобы мы сконцентрировались на этих мыслях еще 5 минут. Хочу оставить вам. Are you looking at this problem the right way? Смотрите ли вы на проблемы правильным образом? Maybe you need to see this problem in a different way. Может, эти проблемы надо рассмотреть с другой стороны? Maybe God wants to give you light to see your own life a little differently. Может, Бог хочет просветить свой свет на вашу жизнь, чтобы вы ее увидели немного по-другому. That's why it's called the good news. Поэтому это называется благая весть. What is the good news? В чем благая весть? What is the gospel? В чем послание, Писание Евангелия? The gospel is that we are all unclean. Писание в том, что мы все нечисты. And that when we come to the Lord, when we draw near, но когда мы приходим к Господу, когда мы приближаемся к Нему, He says, "I have compassion on you." Он отвечает, что Он имеет сострадание к нам. And I will make you clean. И я очищу вас. And I'll heal your relationships. И я исцелю ваши взаимоотношения. In our marriages, our families. В ваших супружествах, ваших семьях. How many would like to see a change in your own family? Кто хочет увидеть изменения в своей семье? How many today have a need in your marriage, in your relationships? У кого есть нужды в семьях, во взаимоотношениях, в браке? You know what God says to you today? Знаете, что Господь говорит вам сегодня? I'm willing. Я желаю. I'll help you. Я помогу. I'll let you see things differently. Я помогу вам увидеть это все по-другому. But I have a question for you. Но у меня есть вопрос к вам. Are you willing to stop talking? Готовы вы перестать разговаривать? Are you willing just to listen? И готовы вы начать слушать? See, God shows you your problem not to make you feel bad and say you're a bad person. Бог показывает вам ваши проблемы не для того, чтобы вы почувствовали себя плохо и чтобы вы плохой человек. He shows you your problem so that you can have a change. Он показывает эти проблемы для того, чтобы у вас был шанс поменяться и чтобы был шанс стать лучше. Понимаете ли вы это? Don't pray for the other people, pray for yourself. Не молитесь за других людей, молитесь за себя. And if you fix those little things, если вам удастся починить вот эти маленькие then вещи, you'll see big changes. Вы увидите большие изменения. See, God loves you. Бог любит вас. I want to share with you an experience I had when I was 18 years old. Я хочу поделиться с вами одним опытом, который я пережил, когда мне было 18 лет. I was in Bible college. Я был в библейском колледже. And I'd been there 1 month. И я там уже находился 9 месяцев. Go ahead and stand with me. I'll tell you about it, but stand. Встаньте, stand пожалуйста. And we were all worshiping together in the school. И в этом библейском колледже мы все поклонялись вместе. The big school was about 1500 people. Была большая школа, в ней находилось 1500 человек, студентов. And we were all worshiping the Lord. И мы все поклонялись Господу. And I was very young. Я был очень молод. I was very broken. И я был очень сокрушен. In my family, my mother and father had many problems. В моей семье между родителями было много проблем. And so I grew up feeling very alone. И я возрастал и чувствовал себя очень одиноким. And I grew up not feeling very lovable. И когда я возрастал, я не чувствовал себя достаточно любимым. I was very insecure. Я чувствовал себя, не чувствовал себя в безопасности. I didn't see a lot of value in my own life. Я не видел, что моя жизнь имеет ценность. I didn't feel very much like I could ever do anything good with my life. И я не думал о том, что у меня что-то хорошее вообще с моей жизнью получится. And while we were worshiping, I began to go into what the Bible calls a trance.
You remember when Peter went into a trance and he saw the vision? И когда мы поклонялись, я ушел, в глубокое, глубокое такое переживание поклонения. В то, когда в Писании Петр вошел и видел видение. The apostle Paul said, I have been to heaven. Когда Павел говорит в таком состоянии, что я видел небеса, я был на небесах. But he said, I don't know if it was in the body or out of the body. И не знаю, был ли я в теле или вне тела. And I had this experience. И у меня было это переживание. Where I began to leave my body. Когда я начал ощущать, что я покидаю свое тело. I don't know how to explain it any other way. Я не знаю, как это по-другому еще вам объяснить. And I remember I was worshiping, thinking, what's happening? И я помню, что я поклонялся и думал, что происходит. And I thought, well, the only thing is that is important is worship Jesus, worship Yeshua. И я понял, что я осознал, что самое важное это просто поклоняться Иешуа. So what happens is you the spiritual world becomes more real than the physical world. И во время поклонения этот духовный мир стал более реальным, чем физический мир. And then you no longer see the physical world. И ты перестаешь видеть просто физический мир. And you only see the spiritual world. И ты начинаешь видеть только духовный мир. And this is what happened to me. И это то, что произошло со мной. And when that happened, и когда это произошло, Yeshua stood before me. Иешуа стоял передо мной. I was 18 years old. Мне было 18 лет. Broken. Сокрушенный. I felt like a leper. Я чувствовал себя прокаженным. And I saw Yeshua. Я увидел Иешуа. And when he stood before me, и когда он стоял прямо передо мной, several things happened all at one time. Несколько вещей произошло просто в одно мгновение. One, первое, I saw who he was. Я увидел, кто он есть. And I saw him, and scripture became very real to me. И я увидел его как в Писании, что Писание стало очень ярким, явным для меня. Bible says God is love. Библия говорит, Бог есть любовь. It doesn't say he has a lot of love. Там не написано, что у него есть много любви. It says God is love. Там написано, что он есть любовь. And when Yeshua stood before me, и когда Иешуа стоял передо мной, all I saw was love. Все, что я видел, была любовь. And I remember thinking, it's so amazing. Я помню, что я думал, это так восхитительно. Even love came from his feet. Любовь поднималась прямо от его ступней. I don't know how to explain it. Я не знаю, как вам это объяснить. Other than to say to you that God is love. Я просто могу сказать, что Бог есть любовь. He's not just loving. Он не просто любящий. He is love. Он есть эта любовь. And then, as I saw him, и когда я увидел его, everything in me was opened up, все во мне revealed. Было вскрыто, открыто. The Bible says one day we'll stand before him and everything will be revealed. Библия говорит нам, что все явным становится перед ним. Every thought, каждая мысль, every sin, каждый грех, everything ugly, every failure, все ужасное, все ошибки, was open before the Lord. Все было открыто перед Господом. Nothing was hidden. Ничего нельзя было спрятать. And then I had the next revelation. И потом я получил следующее откровение. Despite all this ugliness and brokenness, независимо от всего этого ужасного и греховного, His love never changed. Его любовь не меняется. Everything, nothing was hidden. Ничего не может повлиять на него. Nothing was hidden about me. Ничего от него не может быть утаено. And I stood before God. И я стоял перед Господом. And His love for me did not change. И его любовь ко мне не поменялась. Because God is love. Потому что Бог есть любовь. You understand what I'm saying to you? Вы слышите, что я вам говорю? God loves you. Бог любит вас. You're safe with Him. Вы в безопасности с Ним. Let Him cleanse you. Позвольте Ему очистить вас. Bring your ugliness to Him. Принесите все
неправильное перед Ним. Все свои неудачи и падения. Принесите к Нему все свои грехи. Он видит все. Но когда Он смотрит на вас, Его любовь к вам не меняется. Наша проблема, что мы убегаем от Господа. А нам надо бежать к Нему. Я хочу, чтобы вы вышли вперед сегодня. Я хочу молиться за вас. If you have had a wall because of being a leper, если между вами стоит стена, если вы ощущаете себя прокаженным, and shame and guilt, стыд и вина у кого есть, выходите вперед. And shame and guilt has caused you to feel separated from God. Стыд и вина от того, что вы чувствуете себя отделенными от Господа. And because of that, you don't have confidence. И потому что у вас нет этой уверенности, to help you with your problems. Что вам помогут с вашими проблемами. To help you with the practical things of life. Он хочет помочь вам практическими вещами в жизни. See, he cares about every situation in your life. Он хочет позаботиться о каждом обстоятельстве, о каждой ситуации в вашей жизни. Он любит вас. He loves you. He wants to help you. Он любит вас, и Он хочет помочь вам. That's the good news. He wants to help you. И это благая весть. Он хочет помочь вам. But we must make a sacrifice. Но мы должны сделать жертву. See, we must come to Him. Мы должны прийти к Нему. And in the Bible it says that when in the Old Testament they made the sacrifice, и в Библии говорится в Ветхом Завете, что они приносили жертвы. The blood of an innocent animal, кровь невинных животных, became the substitute for the blood of man. Была замещением крови человеческой. It became the substitute for the sin of man. Она была замещением грехов людей. So when someone sinned, they brought a sacrifice to the temple. И когда кто-то согрешил, они приносили жертву в храм. And they put their hands on the sacrifice. И они возлагали руки на жертву. Because the sin was being transferred to the animal. Таким образом, они передавали грехи, возлагали грехи на животного. Going from the person to the animal, and now the animal is punished. Они приходили грехи с человека на животное, и теперь вина была только на животном. Animal, и они убивали животное. И одного козла отправляли в пустыню. John the Baptist, Иоанн Креститель, said, look, сказал, смотрите, listen, слушайте, there is the Lamb of God who takes away the sin of the world. Смотрите, вот Агнец Божий, который берет грех всего мира. And so God came. Господь пришел. Yeshua came. Иешуа пришел. And He took your punishment. И Он взял ваше наказание. He loves you that much. Он любит вас так сильно. If you fail over and over and over again. Даже если вы падаете и ошибаетесь снова и снова. Every time He still says, I love you, I love you, I love you. Все еще Он продолжает говорить, я люблю тебя, я люблю тебя, я люблю тебя. I am the Lamb of God. Я Агнец Божий. And I have taken away the sins of the world. И я взял все грехи всего мира. I gave my life. Я дал свою жизнь. To be punished for you. Понести все наказание so за вас. Don't punish yourself anymore. Чтобы вы больше не наказывали сами себя, не don't винили. Don't live under guilt and shame. Не живите в этом обвинении и стыде. But let Him take your sins away. Позвольте мне удалить все грехи. Let's pray. Давайте помолимся. Father, we accept your sacrifice. Отец, мы принимаем твою жертву. We draw near to you. Мы приближаемся к тебе. And we say, Yeshua is
the light of the world. И мы говорим Иешуа, свет этому миру. He is our salvation. Он наше спасение. He has taken my punishment. Он понес мое наказание. Forgive me of all my failures and sins. Простил все мои грехи. Cleanse me now in the blood of Yeshua. Очисть меня сейчас кровью Иешуа. And wash away my sins. И омой мои грехи. Wash away my sins. И омой мои грехи. Amen. Amen. Now I'm going to pray a prayer of blessing on you. И сейчас я высвобожу благословение на вас. Because you know what's going to happen? Знаете, что происходит? Good things. Хорошие вещи. God's going to help you. Бог поможет вам. He's going to give you wisdom. Он даст вам мудрость. He's going to help you in your relationships. Он поможет вам во взаимоотношениях. He's going to show you what to do. Он покажет вам, что вам делать. In the name of Yeshua, I bless you. Во имя Иешуа. Я благословляю вас. Поднимите руки, пожалуйста, все. I bless you. Во имя Иешуа я благословляю вас. May the Lord cause His life to flow upon you. Чтобы Божья жизнь текла на вас. May He fill you with His Spirit. Чтобы наполнил вас своим духом. May hope come upon you. Чтобы надежда пришла к вам. May wisdom fill your mind and your heart. Чтобы Его воля наполнила ваши сердца и разум. May strength and courage fill your heart. Чтобы сила и ободрение наполнили ваши сердца. May provision and open doors come before you. Чтобы обеспечение и открытые двери пришли в вашу жизнь. May the voices of those who have spoken against you be broken. Чтобы голоса, которые говорят против вас, были остановлены и сломлены. May every curse be broken. Чтобы всякое проклятие было сокрушено. And may you find prosperity. И чтобы у вас было обеспечение. May you find that when you walk in the road, the Lord speaks in your ear. Чтобы вы, когда ходите по дорогам, слышали голос Господа, говорящий к вам. And he says, this is the way. И чтобы вы знали, что это путь. Walk in it. Входить. May the Lord cause your families to be blessed. Пусть Бог благословит все ваши семьи. May the Lord bless your marriages. Пусть Бог благословит ваши супружества. May the Lord bring hope to your heart in all your relationships. Чтобы Бог дал надежду в ваше сердце во всех взаимоотношениях. That He will change the things in you. Чтобы Он поменял все вещи в вас. And He will change the way you see things. Чтобы Он поменял ваш образ видения, как вы видите. That you will find that prosperity comes into your home. Чтобы вы увидели, как Божье обеспечение приходит в ваш дом. That it becomes blessed. И чтобы это было благословлено. Where sin caused the curse, now it will be blessed. И когда грех, там есть проклятие, но сейчас идет благословение. The blessing of the Lord be upon you. Благословение Господне да пребудет на вас. Hallelujah. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Thank Him. Поблагодарите Его. Поблагодарите Его. We thank you, Father. We thank Отец, you, спасибо Yeshua. Тебе. Thank you, Lord. Спасибо Тебе, you Отец. Are good, Lord. Ты добрый you Бог. Are good, Lord. Ты добрый Господь. Like нет There's никого, no как loves Ты. Us like you do. Нет того, кто любил бы нас так, как Ты. You've adopted us into your family. Ты принял нас в свою семью, усыновил and made нас. Us your children. И сделал нас своими детьми. Now listen to me. One last thing. Послушайте меня. Just go down a second. I want you to really hear this. Я хочу, чтобы вы по-настоящему услышали это. Some of you in your life. Некоторые из вас. You need to go to someone mature spiritually. Некоторым из вас необходимо прийти к более духовным людям. Explain your situation. Объяснить ваши ситуации. And then close your mouth. И потом закрыть свои уста. And listen. И слушать. Go to someone wise. Подойдите к кому-то, кто более мудрый. It might be a business situation. Может быть, эта ситуация связана с бизнесом. A relationship situation. Может быть, это связано со взаимоотношениями. But listen. Слушайте. Be open. Будьте открыты слушать. See, God doesn't come to accuse you. Бог не приходит обвинять вас. See, when you feel safe. Когда вы чувствуете себя безопасно. When you know you're loved. Вы знаете, что вы любимы. Then you can listen. И вы способны услышать. See, it's okay to be wrong. Это нормально ошибаться.
I'm wrong every day. Я совершаю ошибки каждый день. Every day I do things stupid. Я глупые, неправильные вещи могу совершать каждый день. That's not the problem. Не в этом проблема. We need to be teachable. Мы должны быть способны обучаться, изменяться. That's why God gives us pastors. Поэтому Господь дал нам пастырей. Spiritual leaders. Духовных лидеров. Not to make you feel bad. Не для того, чтобы вы почувствовали себя хуже. But to give you a different way of seeing things. Но чтобы они показали вам другой образ мышления и видения на вопросы. A new way of seeing things. Вы понимаете, о чем я говорю? По-другому видеть вещи. Now something's coming to me. И кое-что пришло ко мне. Some of you. Некоторые из вас. Are going to have dreams. Dreams. You know when you sleep. Как вы видите мечты, сны. And God's going to speak to you in your dreams. И Бог будет говорить вам через эти сны. There's going to be some new things that you haven't thought about before that'll come in dreams. И когда вы будете спать, Бог покажет вам некоторым, не всем из вас, но некоторым из вас новые сны. Lord, I just pray that those that you want to speak to in dreams, that you'd speak to them. Боже, я говорю тем, которым ты хочешь проговорить через сны, говори им. It's a new day, guys. Новый день, ребята. This is the last thing I'm going to say to you. I've said that before. И последнее, что я хочу сказать вам. When we started the service today, I saw something. Когда мы начали служение сегодня, я увидел кое-что. I saw the Ukraine. Я увидел Украину. And I saw two angels. Я увидел двух ангелов. And they were holding the big things you use for the harvest. И я увидел двух ангелов, которые держали две большие косы, которые вы используете, чтобы собирать урожай. And the Lord said to me, "Now is the time of harvest for the Ukraine." И я услышал: сейчас время жатвы для Украины. Now is the time of harvest for the Ukraine. Сейчас время жатвы для Украины. What does that mean? Что это означает? It means what I was telling you today. Это означает, что то, что я говорю вам сегодня. God wants to show mercy to people. Бог хочет явить милость людям. Look for people who are in trouble. Ищите тех людей, которые в проблемах. See, people who are in trouble are desperate. People who are in trouble are desperate. Дети, люди, которые в проблемах, они уже отчаянные. Look for people who are desperate. Ищите отчаявшихся людей. And go to them. Идите к ним. And tell them God wants to help you. И говорите им, что Бог хочет им помочь. He wants to show mercy to you. Он хочет явить милость. He wants to heal you. Он хочет исцелить. And see, as you do that, когда вы делаете свою God часть, will act. Бог ответит. God will do it. Бог придет и совершит. Сейчас время. Sometimes it's the time to put seed in the ground. Иногда есть времена помещать семечко в землю. Sometimes it's the time to water. Есть времена поливать. But what the Lord said to me, now is the time for the harvest. Но то, что Господь сказал, сейчас время жатвы. Аллилуйя. So you know what? I'm going to come to the Ukraine more. I'm coming back here more. Я 100% больше буду возвращаться чаще в Украину. I want to say to you, I love you people. Я хочу сказать, я люблю вас, люди. I'm always blessed when I come here. Я всегда благословлен, когда я приезжаю сюда. I mean it. Я реально это, я ощущаю это. I love you people. Я люблю вас. I love you Ukrainians. Я люблю вас, украинцы. There's something special about you. Есть что-то особенное в вас. The Bible says God has chosen the poor in this world. Бог сказал, что он хочет излить. To do special things with. You understand what I'm saying? Особенные вещи. Economically, you're poorer than the rest of Europe in many ways. А вы бедные по сравнению со всей Европой. But that's not a problem. Но для Бога это не проблема. See, God can provide. Бог может обеспечить. But what God is interested in is the heart. Но в чем заинтересован Господь, это в сердцах. And God has chosen you to be rich in the things that matter. И Бог избрал вас быть богатыми в самых важных вещах, вещах Его царства. You have a message for the rest of Europe. У вас есть послание для всей остальной Европы. God wants to bring His fire.
Бог хочет принести свой огонь, свое присутствие. Излить любовь на вас, а вы, чтобы излили на всю Европу. Потому что люди, они пустые. Материализм does not satisfy. И вещами этого мира они не доставляют удовольствия, не удовлетворяют их. Поднимите руки все вверх. Давайте еще одну молитву вознесем. I will be happy to pray for you afterward. А потом я за каждого буду рад помолиться. But so, Father, together we bless the Ukraine. Господь, мы вместе благословляем Украину. We say this is a great nation. Мы говорим, это великая нация. A great people. Великие люди. That you have a purpose for the Ukraine. И у тебя есть цель для Украины. That you have made them rich in the things that matter. Ты делаешь их богатыми в делами твоего царства, вещами царства твоего. That they are people of power. Что они будут людьми силы, authority, власти, compassion, сострадания, mercy, милости. May the presence of the living God приносить присутствие живущего Господа, приходить пред тобой, like never before, как никогда до этого не было, like never before, как не было такого до этого, like has never happened in this. Как никогда не случалось с этой нацией. May the presence of God Almighty, пусть присутствие великого всемогущего Бога будет здесь. The sovereign, the king, суверенного Господа, царя. Come upon you in the name of Yeshua. Я провозглашаю это над вами во имя Иешуа.